я сама тебя оттаиваю. Тоже влезшая рана на фоне синего неба. Меня бросает в бочь. Тоже я все-таки делаю. Непослушное дело придется контролю. Сколько же еще молчать? Сколько еще игнорировать? Еще одна минута. Эти моменты, вот они. Стрелки на часах набирают обороты. Уже суббота. Время как ошпаренное. Уже который год все пытался разваливаю. Меня не привлекает такое наказание. С фантовой судьбой лучше свидание. Если дьявол будет собирать всех грешников, я буду на одном и первом месте. Шаг и идти от этого. Да мне бы не хотелось бы с вами оставаться. Я живу на селе. Это тебе не город. Первомай мой район. Он не так дорог. Это не город, друг. И не дорог, город. Если ты не понял, мам, значит ты упорот. Я живу на селе, это тебе не город. Первомай мой район, он мне так дорог. Это не город дорог, и не город дорог. Если ты не понял, мам, значит ты упорот. Ты должен пережить то, что я пережил. А я читаю, посвящаю тому стихи, а тот их просто не читает. Голову ломает, чтобы не обидеть леди. А леди в это время в клубе остается в туалете. Пока мы читаем, может что-то на сцене поет. Да так поет, не успевает, вот под музыку открыть. Но зритель в восторге, в итоге видит только что мотоскоп. Песни ни о чем, но сказали, это хит. Пока мы читаем, может где-то такие, как мы, и также собираются, откладывая на листы. Ночью мы идем, чтобы изменить свою судьбу. Очень будет круто, если нас снимет Кэрри фото. Кто-то в это время на районе давит 220 свое время, убивает и не знает, чем заняться. А кто-то шел через дорогу и застыл на трассе. А дома ждут его родные, сидя на террасе, жизнь ты прекрасна. И может в этот час хороший парень решил бы вопросы про кризис и газ. А плохо мечтает дома зато парламент взорвать, чтобы наша власть наконец-то заметила нас. А у кого-то из приюта, у кого-то появилась мама и своя семья. Я оценю такой поступок, но если так подумать, сколько те, которые не встретят ее никогда, пока я читаю. Что-то было? Пока я читаю дома, у кого-то нету дома. Они не знают про любовь и не пытают страх. Одни, но верящие в Бога, брошенных на улицах, в потерянных дворах. Пока я читаю...